Если возьмешь мне десятку, сейчас хорошо, что ты все-таки это сделал. Так, давай, теперь я убрал мне десятку, давай здесь. Хитрой, ты тройку убил. Еще здесь мы оставили миллион, мы выиграли 500, то есть мы в минусе здесь. И сейчас смотрите, до 3 секунды будет брать, который меня делает. Что за человек? Молодец. Так, взять и 19, и шел до 16. Давай, чтобы с пацаном один не чулись. Что он делает? Как он опять вытащил? Вот как он вытащил опять 21, я просто не понимаю. Так я прожимаю, вот и 18, или 12, и 18 ничья, миллион мне не дает. И если четвертый раз опять сделаю 21, то это, я не знаю, какой-то лаки и вычитывание. А потом чик делаю 21. Вот, смотрите, вот это вытягивает. Давайте я тоже чуть-чуть подожду по единственной вот этой. Так вот, ждем. Почему-то у меня не работает. Так, дилера 8, дилера 17. Мой ход, берем. И 16, ладно, остановились. 19, это невозможно, это просто добираем на 13, если перебор, да, перебор, если у дилера не перебор, я ухожу, у дилера 20. Что там, пацаны? Играть еще по лямчику, нет, идем посмотрим, есть по миллиону, вот места нет, надо вот ловить это место, здесь миллион играет. Тихарка, блин, что тихарка, о, ладно, давайте тихарку сразу. Так, двое, тихарка, еще кто-то будет, или втроем получится. Акула нет, самурай. По миллиону вдвоем с кем мы идем? С самураем. И акула, и миллиончик. Акула, входит сюда. Хорошо, 22. Единственное, я боюсь дальше. Не, давайте видим. Я вышел. Ну, давайте сделаем так, что 24 с половиной, и на сегодня именно сказик мы становимся, приедем по делам. 27 уже, столик есть. Так, ну что, надо просто вот 2 раза на удвоение выиграть, и можно уже отсюда, по сути, будет делать. 17 я остановился, но мне сходу 3 ребята вывели. Дилер 7, дилер 8. Ладно, хотя бы не 21. Я думаю, что видео все будет 21. Чел, нормально взял 20. Но у пацанов видите 20, но у меня 20 дилеров, естественно, делает 20. Ну ладно, остановимся уже. 4.